Как Я думаю, Я была здесь Дорогие мои хорошие, мы уже 6 лет подряд проводим вот это мероприятие. Новогодний караван. И мы всегда в преддверии Нового года поздравляем тех людей, которым нужна определенная помощь. Вот, мы обращаемся всегда к примару и просим, чтобы примар нам предоставил список. Мы такие караваны проводим два раза в год. Один перед Новым годом, а второй перед 8 марта. Так было у нас все пять лет. Этим. Перед Новым годом мы дарили пенсионерам, мужчин. Перед 8 марта мы всегда дарили многодетным мамам. В этом году у нас еще и будет исключение. В марте месяце будут башканские выборы. Чтобы никто не говорил, что я перед башканскими выборами хожу, дарю подарки, чтобы за меня голосовали. Я в марте месяца отказываюсь от этой акции специально, потому что то, что я делаю, это с политикой не связано. Чтобы вы это знали и понимали. Я пришла к вам не перед парламентскими выборами. Я пришла к вам после парламентских выборов. Как вы проголосовали, что вы, это ваш выбор, это ваше решение. Я не хочу вмешиваться. Вы Главное, чтобы вы довольны своим решением, которое было сделано. Еще раз говорю, это с политикой не связано абсолютно. Я это делаю от чистого сердца. Я хочу помочь и поддержать. И хочу показать пример другим. А надо ее сюда, надо ярко, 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 ярко. А пока 6 лет подряд делал, но никто пример не берет. немаленькое конечно. Делаем это перед Новым годом, плюс мы еще помогаем деткам-инвалидам до 5 лет лежачим, уже приготовили им отдельный подарок, таких детей у нас 18. Плюс у нас вчера было очень красивое мероприятие, поделюсь с вами. Вчера мы были в Бишгюзе, у нас в Гаргузе есть одна большая семья, в которой 14 детей. И все детки в возрасте до 18. И от того, когда я узнала, что есть такая семья, мне позвонил Криман Бишдёжа, говорит, «Ты на твёрдой товары или обирали?» Герин Добарша. Я наш, я вам. Беру, покупаем один большой телевизор, и думаю, приеду и подарю этой семье телевизор, чтобы все таки Вы знаете, это большое дело. Очень тяжелое время. Не не собираю уша Валдерма, а когда он И уже, когда приехала, вот такие, как он. Все один, один выше другого, это, это вообще, все меня обняли, и все меня целуют. Я говорю, как, того -то, того, -то, что все поговорили, женщина не ожидала. Она говорит, никто вообще вот сейчас от имени государства, ким с В советские времена многодетным мамам всегда был близнец почет Мать героини. да, были матери героини была помощь, была поддержка я уже 6 лет говорю о том, что многодетным мамам нужно помогать и от государства выделять деньги мы даже делали и инициативу в парламенте чтобы помогать многодетным мамам никто не обращает внимания я специально перед 8 марта всегда собирала всех многодетных мамочек чтобы опять обратить внимание государства. у нас есть такие мамы продвижите этих мам чтобы у этих мам было желание <с original> Та уж очки обман. Гимнисищи пи. Гимниси. Я тем был думал, вот у Леджетти вернусь. вернулся. Значит, есть такая у нас фамилия, которая смогла взять на себя честь и родить столько деток. Все, что делают, делают они. Если кого-то мы не охватили, пусть не обижаются. Диан ялс. Ям, Одна на всех не могу. Сколько можем? от всего сердца будем помогать всем. Сейчас одним, в следующий раз будем другим. То есть мы не заканчиваем. У нас это будет вот столько, сколько смогу, всегда буду приезжать и всегда буду вам помогать. Я вам хочу сказать честно, что нам надо быть всем вместе. Нам ни в коем случае нельзя делиться, свои, чужие. Мы одна большая семья. Вот мы 2 февраля смогли бы все вместе февраля вышли и все проголосовали за что за россию за хорошее теплые отношения за можно союз мы все проголосовали так да? вот мы как никогда оказались вот таким единым кулаком мы оказались всей целой семьей потом нас опять поделили геначекишля для нашей вы с исполком народного собрания стыдно стыдно честно вам скажу. я против этого всего я очень хочу чтобы мы были все вместе и чтобы мы все вместе были всегда рядом с Россией другой нас нету. Чтобы вы знали все, это мое отношение, это моя позиция. Я всегда, сколько буду работать, всегда буду это все продвигать. Как в референдум была вместе с вами, так и дальше будет то же самое. А с вашим селом у меня вообще отдельное отношение. Я как будто отсюда родом. Что не говори, это моя вторая родина. Дочечка моя здесь родилась, и поэтому, когда ко мне кто бы не обращался, вы знаете, что я всегда откликаюсь, всегда с удовольствием приезжаю. Вот недавно, когда пару месяцев назад мы помогли на колодец, обратились женщины из церкви, мы поддержали, 25 тысяч лет передали, там что-то они будут ремонтировать, не знаю. То есть я очень вас всех люблю, очень вас всех уважаю. Очень хочу, чтобы вы все были здоровы. Очень хочу, чтобы в следующем году был мир. Благополучие, чтобы было достаточно. Вот да. Это очень-очень важно. Чтобы все плохое осталось в этом году. Следующий год начинаем с чистого листа. И вот как я была с вами и на праздники, и не на праздники, так и дальше вместе пойдем. Так и рядышком мы будем работать. Спасибо, Поэтому всем здоровья, мира, благополучия, низкий погон за то, чтобы вы такое непростое время справляетесь со всеми этими сложностями. Как сейчас завершим всю эту процедуру? У нас есть очень хорошая традиция. Мы делаем фотографии. Вы знаете уже, с кем я встречаюсь не первый раз. Делаем большую фотографию на ступенечках. И потом я еду в казахстан. А вам уже здесь Мария ваши социальные ассистенты по списочку выдают в пакет. Я думаю, что то, что мы положили в пакет, вы в доме лучше отлично! Мы старались, чтобы в хозяйстве все это дело привидало. Поэтому с наступающими праздниками все самое-самое всем хорошо очень много раз было в Гайдарах и не с пустыми руками, а всегда с подарками. Я рассчитываю от всех жителей Слагайдар, от имени всех жителей Слагайдар, подарят вас с У вас тоже семья, у вас тоже детки, так что, что вам удачи, здоровья, что всегда были такими Сидим и на ногах. Вот эта елочка вам всегда приносила счастье спасибо. и удачу. Спасибо. Я вообще привыкла, что я далеко. Я не привыкла. Вот так вот, кстати, тепло принимали. Всегда тепло понимали. И для меня, я еще раз говорю, очень близкие, очень родные люди. И поэтому я говорю, сколько могу, всегда буду помогать. Спасибо. Спасибо. Я знаю, что вам тяжело будет сейчас спуститься, но давайте спустимся, все равно подарки будут. Все на первом этаже, я переставлю фотографию до 41 А ну, минут, Все, закрываем. Закрываем. Все, Ашин, пожалуйста, и чиканда, до Стоп.